Добрый день. Да, дабы много не писать и не фотографировать. Последний месяц ознаменовался рядом событий по машине. Как говорится, думал, товарищ проскочит, но, как говорится, 15 лет за рулем, у меня хрен проскочишь. Ну, результат: оторванные молдинги, кусок сколотый, шаркнули по бамперу. Ну, почти по стороне, короче, проехались. Ну и как результат оторванное зеркало, залеченное на изоленту. Ну, в процессе поиска запчастей пока. Так, ну и параллельно тепло сегодня и вчера, поэтому настроение приподнятое. Решил раздербанить дверь, она тупо не открывалась. Пришлось в закрытом состоянии ковырять ее. И нашел хитрую штуку. Замок. Принцип работы его вообще замечательный. Тяга. С активатора центрального замка. Обратите внимание на положение. В закрытом состоянии сейчас. На ручку рычажок. Не открывается. А вот интересная штуковина. Тоже не открывается. Нажимаем кнопку сигнализации. Точнее, возвращаем вот эту штуковину вот сюда. Нажимаем кнопку сигнализации. Активатор срабатывает. Вот эта штуковина поднимается наверх. Нажимаем. Замок открылся. Опять же закрываем его. И что происходит? Предположим, машина поставлена на сигнализацию, закрытый автомобиль. Кто-то решил дернуть ручку. Закрыта машина. Ну и ладно. С утра приходишь. А вот эта пимпочка назад не возвращается. Соответственно, машина закрыта. И так она закрыта примерно 2 месяца, пока это не начинает бесить. Есть догадки? Тяжело снимать одной рукой. Вот эта штука должна как-то возвращаться на свое место. Она возвращается. Активатор поднимает. И все срабатывает. В общем, либо как бы на свет тут. Вот лопатка. Мне кажется, что она должна куда-то вот сюда заходить. Но оттуда она выскочить просто не могла. Либо вот там ржавая пружина должна его возвращать назад. Что более вероятно. Что с этим делать, не знаю. Очищал чем только можно. Пружина назад не вертается. Ну вот, собственно, диагноз есть. Но с открытыми дверьми ехать не очень. Ладно. В общем, кому может быть пригодится вот устройство. Если такая беда случится, лезьте внутрь двери и ищите вот эту штуку. И вот так надо будет сделать. Сначала переводим ее сюда,
точнее вот сюда, в крайнее положение, вот сюда отверткой двигаем. Потом имитируем подъем активатора и открываем уже, собственно, замок.